В выходные владимирцев ждут сильный ветер, мокрый снег и дождь. Наш регион, как сообщают синоптики, окажется во власти циклона. При этом температура воздуха будет то падать ниже нулевой отметки, то подниматься до плюсовой. Такие погодные условия считаются неблагоприятными. Соответственно, у нас возможно налипание снега на проводах и деревьях, поскольку будут ночью умеренные осадки, а днем небольшие осадки. И, соответственно, гололедные явления и гололедица на дорогах. Ветер будет южный, ночью будет переходить на западный. Днем возможны порывы, местами 12-17 метров в секунду. Ну и температура воздуха во Владимире и ночью, и днем от -2 до 0, а по области от -4 до +1 градуса. В начале следующей недели нас ждет похолодание, а потом снова начнутся своеобразные температурные качели. Жители региона просят быть осторожными и внимательнее относиться к своему здоровью. После 6 числа, особенно это ярко проявится 7, 8 и 9, мы вновь попадем в зону циклона и вновь дважды будем переходить через нулевую отметку. Сначала температура поползет на плюс, а затем упадет на минус. Вновь усилятся осадки. С 7 по 9 и особенно 8 числа в виде мокрого снега и дождя. Вновь возможно налипание мокрого снега на провода и деревья.